Добрый день, вас приветствует компания НПК Гидравлика. У нас на испытаниях после ремонта А10 ВО 28 ЕД с электромагнитом, который связан с бортовым компьютером, ограничивает давление. Настраивается тут, все в зависимости от рабочего давления, то есть там 200, этот будет срабатывать на 210. Вот. Дальше есть команда, которая связана с другим электромагнитом, который его выключают в холостой режим. Обкатали, настроили, заводим и испытываем. Погнали. Включаем электромагнит 24 вольта. Заводим. Завели насос. Меряем расход на нулевом давлении. Теперь грузим на срабатывание. Погнали. Ну, 210 стал. 200 поехал. Меряем расход. По КПД отличный. По поводу работы вопросов нету. Всем удачи, до скорого. С вами был Александр. До новых встреч.